Доброе утро, я всех приветствую на канале Таро для сердца и души. С вами Елена. Сегодня мы будем делать расклад на 4 королевы. Вот такие у меня необычные королевы из колоды «Женщина глазами художника». Мне очень нравится. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. 100 лет не делала этот расклад, думаю, пора сделать. Итак, делать будем на 3 колодах одновременно. 3 колоды Артур Уэйт, но просто, на мой взгляд, они хоть и одинаковые, но разговаривают абсолютно по-разному. Итак, королева воздуха, близнецы весы водолей, королева земли, телец, дева, козерог, королева огня, овен, лев, стрелец, королева воды, рак, скорпион, рыбы. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать мне можно в WhatsApp, Telegram, Instagram. Взамен прошу лайки, комментарии, подписки. Также я напоминаю, что у меня стартовала новая акция «Расклад месяца». Теперь на постоянной основе будет действовать скидка 50% на определенный расклад в определенном месяце. То есть сейчас ноябрь, до конца этого месяца скидка 50% на расклад прогноз на месяц. Либо на декабрь, либо на январь, либо на февраль. То есть просто кратное 30 дням должно быть. На любую сферу, на любого человека. Можете смотреть на себя, на партнера, на сестру, на маму, бабушку, брата, там кого угодно. В общем, неважно, ребенка. Если вы смотрите в другой месяц, тогда как уточнить, какой расклад месяца? Открываете последнее залитое мной видео, и либо переходите в телеграм-канал, в сообщество в WhatsApp. Все публикуется, все в открытом доступе, я ничего не скрываю. Прайсы также, вот если хотите прайс узнать, не писав мне, да, много у нас кто стесняется написать, да, узнать прайс, пожалуйста, все в открытом доступе, заходите в сообщество, раз уже заходите, да, в гости, то подписывайтесь, пожалуйста. Телеграм-канал, сообщество в WhatsApp, Instagram, все в открытом доступе, все публикуется. Также напоминаю об акциях, которые еще действуют, которые действуют пока на постоянной основе. Приведи друга и заговоренная свеча. То есть и вы приводите мне человека, я делаю вам расклад бесплатно. Все достаточно просто. Человеку, которому вы привели новому, его первый расклад бесплатно, а вам расклад бесплатно за приведенного человека. То есть 2 в 1, можно сказать. И заговоренная свеча. При заказе расклада я заговариваю свечу по вашему желанию, если вы хотите, на удачу, на деньги, на партнера, на все что угодно. В общем, поняли, да? Уточняйте все сообщения, либо, пожалуйста, опять же таки, телеграм-канал, сообщество, WhatsApp, Instagram. Если вы хотите какой-то свой вопрос посмотреть, да, интересует какой-то свой личный вопрос в общем раскладе, да, кому-то очень хорошо резонирует общий расклад, они не видят смысла заказывать личный расклад. Пожалуйста, пишите в комментариях, я сделаю. То есть не проблема. Все просто зависит от того, как вы настраиваетесь на расклад и насколько сильно он резонирует у вас. Да? Обязательно обращайтесь, я буду рада с вами со всеми поработать. Итак, 4 королевы. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Период 3 месяца. Месяц, 2 месяца, 3 месяца. Все просто. Все, загадывайте свою королеву. Хотите по алтарным камням, пожалуйста, на выбор. Хотите королеву, какая вам больше нравится. Как мне вот я не могу. Королева земли вообще шикарная просто. Все, выбирайте свою королеву, я помолчу. Кто не успел, ставьте на паузу. Мы будем начинать с королевы воздуха. Самый у нас серьезный леди. Близнецы весы водолей. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Делаем на 3 месяца. Месяц, 2 месяца, 3 месяца. Итак. Что стучит? Это у нас 3 месяца. То есть мы сейчас будем выкладывать карты от конца, а смотреть от начала. Что стучит? 3 месяца. Это экспресс-вариант расклада. В личном раскладе я делаю это большой, развернутый, глубокий расклад. Здесь в общем раскладе это будет экспресс. Мы выжмем по максимуму, но это будет экспресс, опять же таки. Да? Что гремит? Это 2 месяца. И на пороге что стоит, это месяц. Вау! Нифига себе у меня карта улетела. Что летучая карта-то у меня. Справедливость у меня улетела. Говорит о том, что будьте справедливы. Либо, знаете, как мне идет эта карта. Трактуй карты справедливо. Вот не знаю почему. Такое ощущение, что они думают, что я сейчас буду вам врать. Да.
То есть, либо заблуждаться. Сейчас посмотрим, мне прям интересно, почему справедливость мне так прям выпрыгнула. На пороге что стоит? Это месяц. Итак, поехали. Вот как раз идем месяц, 2 месяца, 3 месяца. На пороге что стоит? Мужчина стоит на пороге. Мужчина импульсивный, мужчина резкое проявление, быстрый мужчина, скоро, прям вот в течение месяца проявится. Не заметить проявление мужчины будет сложно. Мужчина проявится очень ярко, очень прям активно, очень растолкает толпу. Если у вас очень много поклонников, вот эту толпу всю растолкает, вы его заметите за километр. Аж почему 5 жезлов? Ну да, он прям вот, он так сильно, так быстро появится, так, тут даже не месяц, тут проигрываются вообще несколько дней, потому что тут очень быстрая энергия, колесница и жезловые карты. Тут прям вот мужчина влетит в вашу жизнь как сумасшедший. А чего влетишь-то так? Потому что появился другой мужчина. Почему он так проявится, так импульсивно, так агрессивно даже, можно сказать, агрессивно-импульсивно? Почему он будет расталкивать толпу поклонников? Да потому что появился другой мужчина. Потому что у вас появился другой мужчина. И в нем это зажгло его огонь. Либо он действительно жезловый у вас, Овен, Лев, Стрелец, либо он не терпит ревности, не терпит других мужчин рядом с вами. То есть он как вот узнает, либо уже узнал о том, что у вас появился мужчина. Вот так, сразу же, как катализатор проявлений. Почему появится? Да потому что появился другой мужчина. Чего будет хотеть? Всю вас всю полностью. Он не согласен делить. То есть он что-то сидел, ждал, молчал, в паузе сидел. Сейчас понимает, пора менять уже все. Почему? Да потому что вы встретили другого мужчину, который составляет ему огромнейшую конкуренцию, с которым вы готовы строить отношения, с которым вы хотите строить отношения, который, вероятнее всего, умеет настраивать, не умеет, а знает, как вас направить в нужное русло с ним в отношения. То есть появился очень сильный конкурент. Если раньше он считал, что другие ему не конкурентны, то тут он испугается. Либо уже испугался, появился очень сильный конкурент, который вас может забрать у него. А он там в паузе сидит, да, ждет что-то манна небесная, когда там снизойдет на кого-то что-то. Почему такое резкое проявление? Да потому что боится, что вас украдут у него, заберут. Испугался, да, испугался, что пока он будет отсиживаться, да, своей тактикой вот этой в паузе, он останется один с носом просто-напросто. Поэтому в течение месяца ждите явления Христа народа, к мужчину, который с вами в паузе. Какие у вас с ним отношения? Так. Какую я колоду хочу взять? Какую я колоду? А мы давайте вот это соберем. Оставим только основные карты и посмотрим, какие у вас с ним отношения. Вообще, в принципе. Да? Много работ, в работе много колод получается. Какие у вас с этим вот персонажем, вот с этим, да, жезлом, отношения вообще, в принципе, что вас объединяет? Что за отношения? Какие у вас с ним отношения сейчас? Либо были какие отношения. Ну, было общение. Общение было ограниченное. Либо вы общались только чисто по интернету, либо только звонками. Но какое-то ограниченное общение у вас было. Не могли полностью в этом общении раскрыться. Не было никаких отношений. Ну, он по праву вас считал своей, но у вас ничего не было. То есть это было как в его голове тоже. Он вроде как точку поставил на вашем общении, отношениях, да, тут какое-то ограниченное общение. И он пропал, поставил вроде как точку, но на самом деле это пауза. И вот сейчас он узнает о том, что у вас появился новый кавалер, ему становится тяжело, и я хочу ее вернуть обратно. То есть тут вот опять она у меня на дне колоды, да, страшно, что ее у меня заберут, и все. То есть я засиделся в паузе, пора начинать что-то делать, иначе, правда, я действительно останусь один. То есть вот такой мужчина на пороге у вас, с которым у вас было какое-то ограниченное общение, может быть, сообщения, телефонные звонки, ну, что-то ограниченное. Так, что гремит? Это 2 месяца. Ждали, когда что-то там случится. В общем, ничего не случилось, да? Кто чего ждал, чего ждали? Ждали любви. Ну, от кого? От нового? Мечевого или вот от этого? От кого вы ждали любви взаимной? От постоянного мужчины.
Нет, это вот скорее от этого идет. История про этого мужчину. Вы ждали, что он вроде как появился, да, в первом месяце. Он как появился, как начал действовать в вашу сторону, как начал там хозяйничать. А во втором месяце вы опять развернулись в его сторону и будете что? Вроде как будете понимать, я жду продолжение банкета, да, то есть ты проявился, так давай продолжай, будете ждать. Он появился с романтикой, появился с серьезными намерениями, появился, и все равно держит себя в ограничениях, все равно вот эти ограничения, они есть. Все равно у нас общение на минималках происходит, и мне уже как-то, ну, слушайте, надоело, да, опять 25, у нас будет какой-то, я-то жду, что мы перейдем на новый уровень какой-то, да, а получается, по факту мы никуда не переходим, то есть во втором месяце вы будете ждать, что перейдете на новый уровень, но в итоге перехода не случится. У вас такое же ограниченное общение будет, только с легким налетом романтики будет. Вот это вот. Почему-то, потому что опять развернулись в его сторону. А этот чего, мужчина ваш? Как он будет чувствовать себя во втором месяце? Так же импульсивно или подуспокоится? Ну да, какой-то. Нет, он даст вам чуть-чуть вот этого импульса, да? Временно, временный импульс, временный сдвиг головы у нас случился, что быстрее надо вернуть ее назад. Вернул ее обратно небольшими действиями, тут одного импульса достаточно. И все, и опять куда-то делся. Я свой мир, я за него поборолся, я его получил, да. Все, и хватит. Хорошего понемножку. А вы будете сидеть в ждунах, что будет продолжение банкета, да, что он начнет, что он на этих эмоциях будет предлагать что-то серьезное, какие-то отношения. Да, вы прям размечтаетесь, что произойдет, что этот импульс, он несет перемены, что вы пойдете в новый уровень, что любовь, мы точно знаем, что это любовь. То есть тут, понимаете, это все лишь ваше ожидание. Я знаю, я жду, я думаю, я ожидаю. А по факту вот, десятка мечей по факту. По факту ничего. По факту у нас сделан выбор опять в пользу либо паузы, либо точки. То есть мужчина тут, конечно, мало того, что не постоянный, так еще и какой-то, знаете, эгоизм, такой нездоровый эгоизм, ни мне, никому, да, потерял свою конфетку, как маленький, ее другой взял эту конфетку и сказал, ну, теперь я буду с этой конфетки. Он увидел, что у него эту конфетку забрали, и такой, нет, это моя конфета, она же тебе не нужна была. Ну что, это моя конфета, то есть, видите, это такой нездоровый эгоизм. Ему отдали обратно, он как бы ее в карман положил, забыл про нее. Все. То есть, ну вот, я не хочу никого обидеть, просто по факту так оно и есть. Да, то есть во втором месяце вы даже где-то обозлитесь на него, что я все жду, ничего не происходит. А вот с этим новым мечевым вообще что-нибудь будет у вас? Мечевым-то будет? Да нет, ничего, там тоже пауза будет, там товарищ уйдет быстро. Итак, и что стучит? Это 3 месяца. Все, вы ставите точку. Да, все, ставите точку. Надоело, чего жду? Чего ждать? Что это вообще было, я не поняла, да? Вот у меня смерть идет. Все, хватит, я ставлю точку. Я не поняла, что ты приходил, да? Ты какой-то импульс мне дал, что-то дал, и я поняла, что это были лишь воздушные замки. Ты меня опять накормил воздушными замками. И по факту у нас с тобой отношения не получается, да? То есть вы опять каким-то образом, я сейчас посмотрю, ничего, это, наверное, это его энергетика. Мечевой это вот этот же, да, или это... Ну да, это тот же все самое, вот этот вот. То есть он ушел в мечевые энергии, ты мне ничего не давал, ты был холодный. То есть у вас такие претензии к нему будут, ты холодный, ты ничего не давал. Я понимаю, что я с тобой уже ничего здесь не построю, и я, пожалуй, да, я пошла. Я пошла. То есть вы тут выбираете себя. Я хочу заняться собой. Я вот с тобой, я вот эти 2 месяца потеряла. Зачем и чего это? Хотя тут, может, и не 2 месяца, тут история, может, уже и не 1-й год длится, да? Но тут вы ставите точку. Все, я устала, я пошла. То есть на 3 месяца вы уже не витаете в воздушных замках, вы уже не ждете, вы уже прекрасно понимаете, что тут как бы, ну, тут все. Причем точку ставите вы сами на импульсе, на жезловых импульсах вы ставите точку. Вы бьете кулаком об стол и говорите, все, хватит с меня, я пошла, хватит, все, я накушалась, я пошла. А что он делать-то будет тогда? Вот вы топнули, да, и что он делать будет?
Опять свой импульс вот этот включить. И он будет опять задуматься, чтобы включить импульс. Видите, как интересно получается возродить сразу отношения. Он, когда вас теряет, вы ему нужны. А когда вы рядом с ним, когда вы повернуты к нему и в его сторону готовы с ним работать, да, над отношениями, вы ему не нужны становитесь. То есть, видите как? Значит, человек какой? У него отношения — это Том и Джерри. Ему надо быть постоянно догоняющим. Женщина должна быть постоянно убегающей. Он должен постоянно видеть вашу спину, чтобы его удержать возле себя, вам надо постоянно от него уходить. То есть вот такой вот мужчина, что сделаешь? То есть когда вы говорите «стоп, хватит», вы ему нужны. Когда вы к нему разворачиваетесь, вы ему не нужны. Знаете, что я хочу? Я достала карту эту. А я хочу посмотреть, что он к вам чувствует. Вообще, вот чувство есть, он играет с вами вот в качели. Качели качает вас, качает туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. А что толку качает? У него вообще... Знаете что? Давайте чувства. Я хочу, знаете, что еще? Намерение посмотреть. Вообще намерение есть. Я что-то прям так... У меня неделя будет импровизирующая, я чувствую. Я буду расклад на импровизации делать. Что он чувствует к вам? Когда с вами тяжело, он хочет вот быть рядом. Но ему очень важно, что о нем говорят в совокупе с вами. Здрасте. А когда ему с вами хорошо, он не хочет быть рядом. То есть тут прям вот это кармический урок, который надо заканчивать. Здесь люди не по судьбе, это кармический урок. То есть когда ему с вами тяжело, когда ему доходят до него слухи, долетают какие-то новости, что вы... И либо вы ему говорите, что я на выход, я ничего не понимаю, он сразу к вам тянется. Когда у вас с ним все хорошо, он, видите, у него медведь перевернулся, он хочет уйти. То есть это кармическая история, тут вообще ничего не построишь, тут надо... Вы самообманываетесь, что вы можете заикариться, что вы можете пойти в серьезные отношения. Это кармическая история, вы в любом случае должны ее закончить. Этот кармический урок, пройти с ним и все. То есть, что он чувствует? Вот эту игру эмоциональных качелей. Она мне нужна, то есть тут я не чувствую любви. Да, здесь есть романтические чувства, но они вспыхивают только когда ему тяжело с вами, когда вы уходите. Вот когда с вами сложно, когда вы выбираете себя, выбираете мудрость, он начинает тянуться к вам, у него воспламеняются чувства. А когда вы остаетесь рядом с ним, когда вы готовы идти с ним в отношения, он отваливает, то есть он уходит наоборот. Понимаете, в чем дело? Это кармическая история, надо кармический урок просто проходить. Ну, на этой прекрасной ноте намерение смотреть нет смысла, потому что если история кармическая, то... Ну, давайте посмотрим, ладно, хер с ним, давайте посмотрим. Сейчас меня забанят за это слово нехорошее. Намерения в вашу сторону есть у него какие-нибудь? Вот сейчас, да? Ну, ждать, когда там что-то случится, когда звезды встанут. У него вот тактика долгой паузы. Когда вы начнете что-то делать. Да, у него тактика паузы, когда он ждет, когда вы что-то начнете делать. То есть у него намерений на вас на сегодняшний день нет вообще абсолютно никаких. Намерений посидеть в паузе, подождать, когда вы сломаетесь и проявитесь первое. Все, я благодарю королеву мечей, королеву воздуха, близнецы весы водолей. Куда же мне вас положить? Так, королева мечей. Давайте сюда, что ли, обратно вас. А мы переходим к королеве земли, телец, дел, козерог. Очень я люблю эту карту, она такая красивая, прям безумно красивая, мне очень нравится. Прям смотрите, так прекрасно. Не то, что там девочка нарисована, а то, что вот как гармонично здесь все, да. Действительно, вот мать-земля. Так, королева земли. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Итак, что стучит 3 месяца, что гремит 2 месяца, на пороге, что стоит 1 месяц. Так, начинаем с королевы земли. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Так, что стучит? Это где-то 3 месяца. Вы, конечно, сроки можете, ну, раз вылетело, то давайте так. Сроки можете свои загадывать сами. Но у меня идет месяц, 2, 3 месяца. Что гремит? Это где-то 2 месяца.
На пороге что стоит, это где-то месяц. Так, на пороге что стоит, это где-то месяц. Смотрим. Смотрим, как раз-таки вот теперь идет от начала к концу. На пороге что стоит? Месяц. Событие проиграется где-то в месяц. Так, хочу раскрыть, что это такое. Либо мужчина уходит в паузу, либо мужчина выходит из паузы. Давайте смотреть, что значит все-таки 8 кубков. Уходит он из паузы или идет в паузу? Так, так выходит или уходит в паузу? Нет, уходит в паузу. Мужчина уходит в паузу. То есть, если вы в паузе, то он решает ее понимаете, тут вот такой очень интересный мужчина. Тут мужчина даст о себе знать, но потом сразу же уйдет в паузу. То есть у него тактика в течение месяца чуть-чуть проявиться, как-то появиться в вашем пространстве. То есть здесь нету прямого контакта. Здесь, вот знаете, торговля лицом. Он появится в вашем пространстве, либо вы о нем что-то узнаете, но потом он резко опять уйдет в паузу. То есть появится, грубо говоря, если вы работаете вместе, появится в вашем пространстве, громко скажет: я завтра улетаю на месяц. И все, и улетает на месяц. Ну, так громко скажет, что вы об этом точно услышали. То есть он донесет до вас какую-то информацию, она должна быть до вас донесена в любом случае, и уходит в паузу. То есть он даст о себе знать, что он есть еще. Зачем он это делает? Чтобы посмотреть вашу реакцию. Ну, давайте посмотрим, зачем ты вот это делаешь? Зачем ты торгуешь лицом, но при этом морозишься, не даешь себя, не даешь никакой конкретики? Зачем ты вот эти паузы проигрываешь? Зачем? Затем, чтобы вы начали общение, затем, чтобы вывести вас на контакт, затем, чтобы спровоцировать вас действовать, затем, чтобы вы начали мечтать о нем, начали, чтобы ваши фантазии и мечты начали превращаться в реальность, и вы начали действовать. То есть он пытается вас вывести, знаете, это тактика эмоциональных качелей, наказание игнором, наказание холодом, раскачать женщину, чтобы она начала что-то делать, чтобы она, да, потому что вы сами засиделись в паузе, то есть он, когда она не движется, она сидит тоже, она засиделась в паузе, я засиделся в паузе, но я проявляться не хочу, я дам ей возможность проявиться ко мне, то есть он появится в вашем пространстве, грубо говоря, каким-то образом, чтобы спровоцировать вас на какое-то движение, то есть он в прямом смысле слова ждите, что он появится и будет вас провоцировать на действие, хотя сам ничего делать не будет находиться в полном молчании, но понимает, что ситуацию между вами надо двигать куда-то, потому что так, как раньше, уже быть не может, надо куда-то двигаться, но двигаться я сам не хочу, а хочу, чтобы она начала проявляться. Это вот тактика вот такая будет. Это в течение месяца. Так. Дальше давайте смотреть, что гремит. Это в течение 2 месяцев. Что гремит в течение 2 месяцев. Он опять появится в вашем пространстве. То есть человек манипулятор. Он своими вот этими манипулятивными действиями пытается что-то соорудить из вашей, я даже не могу сказать, пары. У вас какая-то недопара. Что ты собираешься делать во 2 месяце? Ну, тут что-то тоже небольшое. Как-то собирается проявляться, как-то идти на контакт. Что-то будет делать. Все-таки по 3 пентаклей действовать-то он будет. Помогут, да, действовать он собирается. Как? Как действовать-то будешь? Провоцировать. Он будет еще сильнее вас провоцировать, еще сильнее. Почему? Он очень сильно пытается вас влюбить в себя, чтобы вы прям вот сошли с ума, грубо говоря, да, чтобы вы начали действия, своими необдуманными, импульсивными действиями показывали свои чувства и любовь к нему. Будет очень сильно манипулировать, но будет мелкими поступками, но их будет много.
он засыпет вас мелкими какими-то своими действиями, не будет давать никакой конкретики, чтобы вас раскачать, чтобы вы сами хотели отношений. А зачем ты все это делаешь? Ну, понятно, что ты хочешь, чтобы она действовала. Зачем? Зачем тебе вот это все нужно? Ну, он... Так, а зачем? Он давать ничего не хочет. Он хочет, вот формат приехал-уехал. Он хочет, чтобы вы согласились на его видение отношений. Формат приехал-уехал. Он хочет, как будто такое ощущение, что он хочет обмануть судьбу. Я хочу обмануть судьбу, я хочу сделать так, чтобы мне эмоционально стало хорошо, но при всем при этом я ничего не давал. Да, я хочу, чтобы мне было хорошо, но чтобы я не был обязан давать. Я хочу быть берущим. То есть ему нужна вот подпитка эмоциональная, подпитка энергетическая, но при всем при этом сам он ничего давать, да, не хочет. Тяжело ему действовать, что-то делать. То есть он осознанно выбирает формат эмоциональных качелей. Ну, человек кайфует от эмоциональных качелей. Ему нравится, когда женщина в кризисе находится на постоянной основе. То есть второй месяц он будет сильнее проявляться. Почему? Ну, потому что, наверное, вероятнее всего, вы в первом месяце не сильно подсели на него, либо подсели наоборот, и ему надо больше. Да? То есть тут такой энергетический вампир. А вы как будете вот во втором месяце к нему относиться? Ну, вы прям его будете видеть. Да, вы понимаете, вы на эту удочку и подсядете. Вы вот эта рыба, которая поймается на эту удочку, да, вот эта рыбка золотая, которая будет исполнять его желания. Вы действительно будете думать о том, что он хочет отношений, о том, что вы хотите отношений, о том, что у вас все получится, о том, что у вас все возродится, все получится. Вот он опять появился, вот мы будем счастливы. То есть вы действительно, вы же поймаетесь на это. Но это повторение сценария из прошлого, скажем так. А потом опять в кризис уйдете. Почему? Потому что мужчина, ну, мужчина эгоист, он дает мало, а получать хочет много. Так, и поехали дальше. Что стучит? Это 3 месяца. У меня аж 4 карты было. Ой-ой-ой. Ну, тут период у вас будет, конечно, мягко говоря, не очень хороший. Вы так устанете от вот этих качелей, вы будете пытаться от них защищаться. Каким образом вы будете пытаться тормозить все это, что происходит? Ну, потому что вы будете проявляться к нему на фоне своей уже вот этой устоявшейся зависимости, которую он вас всадил. Что? Но мозгами будете понимать, что нужно выбирать себя, нужно все-таки, ну, как-то не идти уж совсем на поводу, да, защищать себя как-то. Но тут идет кармический урок, который, ну, я не могу сказать, что вы его проходите, но вы хотя бы попробуете защищаться. То есть тут что стучит, 3 месяца вы будете от него бегать, от этого мужчины, потому что будете понимать, что происходит, насколько сильно вы зависли на этом. Вы будете пытаться просто притормозить коней, не в плане проявления, что слишком динамично будут развиваться отношения. Да нету тут отличия отношений, тут ничего развиваться не будет. Будет тут что-нибудь развиваться? Ну, какое-то продвижение будет все-таки. Но вы этого не увидите. Почему? Потому что вы сначала должны расстаться. Тут, чтобы что-то развилось, тут надо сначала, чтобы все пришло к логическому завершению. То есть, по сути, динамика, она есть. В каком смысле вам надо сначала расстаться? То есть, что и будет происходить в 3-м месяце, что стучит, да? Вы будете пытаться отказаться от него, будете пытаться как-то бегать от него, вы будете пытаться выбирать себя, что я себя не на помойке нашла. То есть, вы будете выбирать себя, и это правильное направление расставания. Вам нужно, чтобы перейти на новый уровень, вам нужно расстаться. И вы вот в 3-м месяце будете осознавать, что вы хотите разойтись. А мужчина что будет осознавать? А он ничего не будет осознавать, он будет продолжать качать вас дальше. Но он будет реально думать, что вы качаетесь. То есть, что вас качает в разные стороны, что он победил, что у него благоприятный период, вы в его руках, то есть он дает мало, получает много. То есть он не будет замечать вот эти ваших проблем душевных. Ну, в принципе, чем вам хуже, тем ему лучше.
Да, он будет прям вот, чем вам хуже, тем ему лучше. А вы при всем при этом будете пытаться уже отказаться от него, да, где-то, может быть, не напишите лишний раз, да, мелким форматом отказываться от него. То есть, если он не замечает, значит, вы громко не хлопнете дверь, значит, вы как-то мелким масштабом будете. Ну, допустим, вы работаете вместе, есть возможность не выйти на работу, там, допустим, или пойдете в отпуск. Он вроде не заметит, да, то что, ну, пошла на отпуск, пошла, придет, и будем качаться дальше, да. А вы почему вы ушли в отпуск? Вы осознанно пытаетесь от него убежать. То есть вы уже будете осознанно его или неосознанно отталкивать, а он не будет этого замечать. Вот этот ваш 3-й месяц, вот это что стучит. Но тут, чтобы переход случился, еще раз, вам надо расстаться. То есть идете в правильном направлении, вы будете пытаться его отталкивать. Все, я благодарю королеву Земли. А мы сейчас, я соберу дело, переходим к королеве огня. Так, королева огня. Красотка королева огня, мне прям нравится, карта красивая. Действительно, как будто огненная женщина. Так, что стучит, что гремит на пороге, что стоит. У меня период 3 месяца, вы можете свои периоды сами загадывать. То есть месяц, 2 и 3, да? Не будем далеко заглядывать. Что стучит? Это мини-формат расклада. В личных раскладах я делаю это большой расклад. Что гремит? И на пороге что стоит? На пороге что стоит? Это ближайший месяц. Так, тут какой-то судьбоносный выбор, который вы давно уже пытаетесь принять. Который дает вам шанс на новое начало. Шанс на что? Это прям какой-то судьбоносный выбор. И что за выбор? Ну тут я короля жезлов хочу уточнить, что-то или энергия. Желание двигаться. Нет, это энергия, желание двигаться вперед. Все-таки, да, тут не про личную жизнь вообще, тут про работу скорее, про дело какое-то, дело всей вашей жизни, бизнес, я не знаю. Вы принимаете решение менять свою жизнь. Здесь полная перемена жизни. Я так разочарована в том, как я живу, и может быть, вы принимаете решение переехать, уехать. Вы давно уже об этом думаете. То есть тут действие, тут именно двигаться куда-то. Может быть, вы хотите сменить работу, сменить сферу деятельности, действительно переехать, начать учиться чему-то новому. То есть тут шанс на новую жизнь. Я давно уже этого хочу, но я никогда не решалась это делать. И вот сейчас я пал или пропал. Я принимаю решение выходить из своих страхов, смотреть. Это вот на долгосрок, решение принятое на долгосрок. Я говорю, это либо учиться пойти надолго. Вот тут что-то может с учебой связано. Смена деятельности, смена работы, смена учебы. Может быть, просто поехать учиться куда-то. Вот тут принятие решения, скорее всего, пойти учиться. Давно хочу, да, но всегда боялась. Ну, мало ли по каким причинам боялась, да, не потяну финансово. Знаете, некоторые настолько низкая самооценка говорят, да я дура, я не смогу экзамен вступительный сдать. Да, то есть вот тут женщина принимает решение больше не бояться. Берет она этот шанс, который ей выпадает. А вот я хочу узнать, мы сейчас, конечно, дальше раскроем, но вообще, в принципе, начало хорошее. А перспективно ли это ее предприятие, это на будущее-то?
А тут время покажет, понимаете, как она себя проявит. Насколько она будет активна. Насколько она отдастся этому делу. Насколько она уйдет, углубится в это дело. Насколько она сама захочет. Как-то вот прям сильно, мощно. Так, ну хорошо. Что гремит? То есть, что вот на пороге, что стоит, это вот скорее учеба. Что гремит, это 2 месяца. Ну, тут точное принятие решения. Идти за своей мечтой, идти за своей целью. Вы знаете, какой будет результат. То есть, тут нету такого, я хочу начать свое дело, но я абсолютно не знаю, как этим заниматься. Я абсолютно в этом ничего не понимаю. Тут вы знаете, какой дорогой идти, вы знаете, что это дорога победителя, вы ее перед собой видите, вы знаете, каких результатов вы добьетесь. То есть тут прям вот как будто уже есть бизнес-план на 10 лет вперед. То есть я знаю, чего я добьюсь в результате, если я пойду этой дорогой. Ну, отлично. Тут даже нечего раскрывать. То есть 2 месяца будет именно осознание и четкого принятия решения, что теперь уже точно. Если здесь в первом месяце у нас идет, скажем так, вы получаете шанс на то, чтобы изменить свою жизнь, и вы делаете выбор, чтобы пойти в этот шанс, взять его, я уже давно об этом думаю, и я принимаю решение идти, но тут либо надо начать учиться, то есть какие-то шаги сделать нужно для того, чтобы первые шаги веры, для того, чтобы точно принять решение, что мне это надо. Я попробую. Знаете, это вот первый месяц, это из разряда, ну я попробую. Получится, получится. Не получится, не получится. А вот здесь, во втором месте, вы уже точно знаете, что вы точно идете этой дорогой, что вы точно знаете, каких результатов вы добьетесь. И вы знаете, вы видите перед собой поставленные задачи, чтобы добиться вот этой 10 пентаклей. Ну, прекрасно. И что стучит, это 3 месяца. Ну, прекрасно, слушайте. Тут высшие силы вам аплодируют, потому что вы сделали правильный выбор. Ну, вы сами это сердцем поймете, что вы сделали правильный выбор. Вы поймете, что вот это дело всей моей жизни. Я этим буду заниматься всю свою жизнь. Вас здесь посетит такое вдохновение. Вы поймете, что наконец-таки теперь у меня нет преград. Я буду заниматься тем, что мне нравится, тем, что я люблю, тем, что мне нужно. Да, я зря переживала, что у меня ничего не получится. Я зря так долго тормозила, и зря я не решалась на это. Теперь я ясно вижу, что мне нужно идти вперед. Я просто самообманывалась, да, вот по поводу. Какая же я была дура, надо было раньше начать. То есть тут вот про что 3-й месяц, про то, что я поверила в себя. Вот теперь я точно поверила в себя. Здесь, в первом месяце, ну попробую, получится, не получится. Ну не получится, пойду дальше. Здесь точно принимает решение, что да, я знаю, куда я иду, я знаю, зачем я иду, я знаю свой результат. И 3-й месяц принятие дела как дело своей жизни. Я буду этим заниматься теперь точно. Даже если я добьюсь вот этой 10 пентаклей, я все равно буду этим заниматься. Я выбираю это дело своим сердцем, это дело на всю мою жизнь, и это будет на первом месте всегда. И никто теперь больше не собьет. Да, вот это тут дело по судьбе. Не мужчина по судьбе, а дело по судьбе. То есть вы находите то, чем вы будете заниматься всю свою жизнь. Просто вот в первом месяце попробовав, дальше вы двинетесь с огромнейшей скоростью. Ну, прекрасно, слушайте, мне нравится. Очень хороший расклад, прям прекрасно. Вот что хочу еще раз акцентировать внимание, вы об этом уже думаете, об этом деле. То есть оно, конечно, может прийти вам в голову, вам будет казаться, что это что-то новое, но поверьте мне, тут что-то старое, вы уже об этом думали. Так, что-то мне как-то холодно. Прямо в прямом эфире включаю себе батарею, потому что мне холодно. Не хочу ставить на паузу. Я благодарю королеву жезлов, королеву огня нашу. И мы переходим к королеве воды, королева кубков. Рак, скорпион, рыбы. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Делаем на 3 месяца, но вы можете свой период сами заказывать. Итак, что стучит?
это 3 месяца. Что гремит? Это как раз-таки 2 месяца. Это экспресс-вариант расклада, то есть я сразу предупреждаю, в личном раскладе это большой развернутый расклад. Здесь экспресс-вариант. Он хотя тоже такой не маленький получается, но в личном формате это намного больше. На пороге что стоит, это как раз-таки месяц. На пороге что стоит? Месяц. Событий следующего месяца. Так, давайте раскрывать. Вот меня интересует рыцарь мечей. Что он под собой скрывает? Тут мужчина проявится, выйдет из паузы. Такая достаточно затянувшаяся пауза. Здесь король мечей. Может быть, он действительно близнецы весы водолей воздушный. Может, он просто холодно вел себя. Но здесь мужчина выходит из паузы. Все-таки я пытаюсь понять, уходит он из паузы или входит в паузу. Он уходит или входит в паузу? Нет, он начинает действовать. Просто сдержанно действует. Я буду действовать, но действовать буду сдержанно. К императрице не подействуешь. То есть тут будет сдержанные проявления. Почему он это делает? Он вас выбрал. Все, он вот тут мужчина уходил в паузу. Почему? Он определялся. Да, ему нужна была пауза, потому что он не мог понять, что вообще происходит. Все, определился. Мужчина выходит из паузы в ближайший месяц. Не активно, не ждите активных проявлений. Здесь будет сдержанное проявление. Он будет проявляться, но сдержанно. Как подобает настоящему императору. Да, хотела сказать, и вот я его и достала. Он, в общем, он нацелился на вас и нацелился на серьезные отношения. Здесь десятка пентаклей, здесь десятка кубков, король пентаклей, влюбленный, двойка кубков. Все, он вас выбрал. Все, тут прям вот, девочки, кому-то может сделать мужчина предложение. Почему ходил в паузу? Надо было точно принять решение, чего он хочет. Хочет ли он отношений или не хочет. Каких отношений он хочет. Здесь мужчина принимает решение идти в отношения, в серьезные, возможно, у кого-то здесь проиграется, наверное, процентов 30-40, сделает мужчина предложение, переход на новый этап, может сделать предложение. То есть он выбирает себе спутницу жизни, не девочку на вечер и не любимую на год, а спутницу жизни до конца. То есть здесь, грубо говоря, мужчина-лебедь. Он выбирает себе спутницу жизни до конца. Почему уходит в такую долгую паузу? Потому что это решение на всю жизнь. Он выбрал себе спутницу жизни. То есть тут вот мужчина вас выбирает, он выходит из паузы, выходит очень сдержанно, очень дипломатично, очень по-джентльменски. Да, тут выход из паузы. Потому что... Ну, тут какая-то еще история по дьяволу была. Что за дьявол? Что это? Ну, были какие-то проявления с его стороны, которые разочаровывали. Вы как будто давали ему шансы, а он вас разочаровывал. Вроде проявлялся, вроде бы он как считал, что он делает все правильно, но вы его почему-то обрезали, он пробовал опять, вы его опять обрезали. И потом он уходит в паузу. Тут мужчина-то проявлялся, но вам не нравились его проявления. И вот вы его раз турнули, два турнули, я уж не знаю, у всех по-разному, может, один раз турнули, может, два, может, три. Но тут мужчина ушел в паузу и в ближайший месяц проявляется, потому что принимает решение, что все, хватит. Хватит вот этой ерунды, которая у нас творится. Надо нормально начинать уже по-человечески. Да, тяжело, но надо идти прямым путем. Прекращать эмоциональные качели, как-то в крив, в кость проявляться.
Надо все по-честному, надо все грамотно, надо все правильно, надо быть настоящим джентльменом, надо честно, все по-честному, давай все по-честному. То есть, может, у действительно проиграть, что мужчина придет и скажет, давай по-честному. Давай просто поговорим по-честному. Вот я тебя люблю. Я вот хочу, чтобы ты была моей женой, грубо говоря. Да? Вот что ты мне на это скажешь? То есть тут мужчина больше не будет манипулировать, играть, пытаться какими-то как-то завоевывать непонятными характерами. Слушайте, я заговорилась и убрала карты, которые ведущие были. У меня король мечей там где-то был. По-честному придет, по-честному, с честным разговором. То есть в ближайший месяц он проявится сдержанно, но честно. Будет разговор какой-то. Может, он как-то даст понять благородный, прям вот благородно, что он хочет все по-честному теперь. Что гремит? Чего-то ждать. Это вы будете ждать или он будет ждать? Оба будете в паузу. Что-то. Он все-таки будет надеяться на то, чтобы простраивать с вами отношения, как он привык с женщинами простраивать, как он всегда простраивал. Все-таки он будет надеяться простраивать отношения по своему сценарию. Все-таки он будет хотеть так. А он будет к вам проявляться, что-то делать или что? Ну, проявляться, да, нет, ну, конечно, будет проявляться, у меня на дне холодный император, потому что он вас заикарил, все. Проявляться-то он будет, очень активно будет за вами ухаживать. Это второй месяц, да, у нас, что гремит. Очень активное ухаживание, красивые слова, может быть, поступки, может быть, действительно будет подарки дарить, потому что он вас выбрал уже по спутнице своей жизни, у вас будет очень активное общение вообще по судьбе друг к другу. Но все-таки он будет надеяться внутри себя, что, может быть, он будет как-то закидывать удочки, пытаться вас свернуть на тот путь, который ему нужен. Он будет надеяться вести отношения так, как ему нужно. Но в любом случае он будет ввести вас в статус. То есть все равно он будет хотеть в статус вас ввести. То есть второй месяц здесь про что? Здесь будет мужчина очень активно за вами ухаживать, но он все равно будет как-то пытаться манипулировать, чтобы вы все-таки пошли где-то у него на поводу, ослабили свой хват и дали ему возможность управлять отношениями так, как он привык. А вы как себя будете чувствовать вот во втором месяце с этим мужчиной? Ну, вы будете очень в хороших энергиях. Вы будете не то что надеяться, вы будете видеть ваше будущее вместе. То есть он будет давать вам понимать, да, тут нету такого, что женщина не понимает, что мужчина хочет. Здесь он будет давать конкретику. И вы будете чувствовать себя комфортно, потому что вы будете понимать, что он хочет. Да, вы будете чувствовать себя очень спокойно. Здесь очень хорошая активная энергия, он активно проявляется, вы чувствуете себя спокойно. Я спокойна за наше будущее, я знаю, что все будет хорошо. Но вы будете понимать, что он по судьбе, и что он больше не будет вводить вас в состояние Луны, что он всегда, да, будет давать конкретику. Ну, он конкретно будет вам давать свои чувства. Ну, тасу не тасу, колесо фортуны вылетает и вылетает. Ну, вам по судьбе быть счастливыми вдвоем, любить друг друга. Ну, вот справедливость у меня на дне колоды. Да, то есть тут люди по судьбе. И что у нас дальше? Что стучит? Это 3 месяца. Все он что-то ждет, все что-то ждет. Все-таки он будет пытаться вести вас в отношения, быть ведущим. Я привык быть ведущим в отношениях, я хочу. Мне мало. Что тебе мало-то? Я понять не могу. Ну, он хочет, вот как, вот он, король мечей, он повсюду. Я хочу быть ведущим, это раз. Я хочу быть мужиком, это 2. Я хочу простраивать отношения так, как мне комфортно, это 3. А тот сценарий, который ему комфортен, будет комфортен вам? Ух ты как, да? А вам...
Ну, тут абсолютно нет, некомфортно. Вам вот в 3-м месяце вам будет некомфортно, вы будете даже где-то закрываться от него. Но тут прям вмешаются высшие силы, говорят, что... А чего тебе мало будет? Вот, знаете, вот тут у кого-то проиграется, что мужчина, если на 1-м месяце не сделает предложение, здесь сделает предложение, но... Женщина не уходит, женщина хочет уйти. Тут женщина хочет, женщина отказывается. Мужчина идет в императора, а женщина уходит наоборот. Ему мало. Вот ему мало, понимаете, в 3-м месяце. Вот я пытаюсь понять, рыцарь Пентаклей. Чего же тебе мало-то? Мало. Тяжело идти вперед, быть победителем. Ему вас мало. Понимаете, вот в прямом смысле слова, ему вас будет мало, ему нужно будет больше. Вы ему будете... Он хочет вас на постоянной основе. То есть, понимаете, у кого-то здесь проиграется, что женщина не хочет идти в отношениях прям вот в серьезные, откажет выходить замуж, не захочет переезжать к нему домой. То есть она будет говорить, давай жить вот сегодняшним днем, вот нам сейчас хорошо, зачем переводить отношения на новый уровень? А здесь мужчина будет хотеть переводить отношения на новый уровень, но он будет сталкиваться с тем, что вы этого не хотите. Вот здесь ему мало на 2-м месяце, здесь ему мало. То есть он будет, вот его тактика простроения отношений, переход на новый уровень, что здесь он выходит из паузы, решает, что вы навсегда вместе. Здесь он хочет перевести отношения так, как он хочет, на тот уровень, который он хочет. Здесь, опять же таки, он хочет, пытается, он все будет пытаться переводить ваши отношения на новый уровень, но он хочет вас приблизить к состоянию брака. А вы, наоборот, здесь почему-то отказываетесь, вы не хотите. Ему очень тяжело вас вообще доводить до какого-то состояния, что быть ближе, что ли, друг к другу. Чего ему мало, ему вас будет мало. А вы почему-то от него будете убегать. А почему вы так себя вести будете? Почему вы будете от него отказываться? Что это такое? Почему вы так будете себя вести? Ой, вы. Так. Невозможно идти вперед с ним в отношениях. Почему? Потому что женщина-то у меня не свободна. Надо развестись сначала с одним, чтобы пойти в брак с другим. Тут надо закончить цикл один. Один заканчиваем цикл. В брак один разводимся, мы не можем. Да, вы там плохо себя чувствуете, у вас уже есть вот этот товарищ, но с ним у вас ничего не может развиваться. Почему? Потому что надо сначала с одним развестись. А вот этот ваш товарищ как будет смотреть на тот факт, что вы в браке? Вот что, как он к этому относится? Он вообще знает, что вы в браке? Нет, он не в курсе, кстати говоря. Ну, у кого-то, конечно, проиграть расклад вообще в курсе. А как он будет вот относиться к этому же, ему как-то скажете? А вы промолчите, вы ему не скажете, поэтому у вас вот этого дисконнекта будет, вот этот дисконнект будет, он будет хотеть переводить отношения на новый уровень, а вы будете замалчивать то, что вы в браке находитесь, и будете как-то вот, давай жить сегодняшним днем, а давай так, а давай сяк, вы будете врать в прямом смысле слова. Ну и долго это вот эта ваша петрушка продержится, ну пока вот как-то, как можем, так дольше. Будем пытаться ставить на паузу, закрываться, прятаться, одним днем жить, отказываться. То есть, ну вот в ближайшие 3 месяца вот это вас ждет. Да, конечно. Вот я хочу совет высших сил вам по поводу вот этого мужчины. Не по поводу вашего брака, а вот по поводу вот 3-го месяца. Вот он хочет так сильно с вами в отношения. Совет какой вот женщине? Как ей вообще быть вот в такой ситуации? Показывайтесь. От чего отказаться надо?
Но примите решение сердцем, однозначно выберите своего истинного императора. Тут прямо идите на поводу дьявола. Дьявол все равно победит. Идите к своей мечте. Не сидите, не сидите порожняком, начинайте действовать, начинайте менять ситуацию. Делайте хоть что-то, принимайте решение, что-то уходить. Да, вот нужно оставить мужчину при статусе. То есть тут делайте хоть что-то. Я не агитирую вас разводиться, но тут вот в таком подвешенном состоянии невозможно продержать долго отношения. Здесь надо либо с одним расстаться, либо со вторым расстаться. С кем уж из них расставаться, а с кем сходиться, решайте, конечно, сами. Но здесь вот в таком подвешенном состоянии отношения не могут долго продлиться. Кто-нибудь что-нибудь да узнает. То есть в любом случае, представьте, какой для него шок. Он там вас полюбил прям всем сердцем, хочет вас женой своей сделать, делает предложение, не понимает, почему вы отказываетесь, да, ну, грубо говоря, у кого-то может действительно так проиграться. Предложение делает, а она отказывается. А почему отказывается? Не может объяснить. И что из этого выходит? Он начинает сам себя мучиться, мучить себя, мучить вас. И все, и вы на этом расстанетесь. То есть тут нужно что-то делать, либо надо как-то решать вопрос. А почему вопрос? Вот я хочу понять, почему вы не скажете ему, что вы замуж? Да? Почему вы не скажете ему, что вы замуж? Потому что он уйдет. Да, он уйдет сразу же. Поэтому я и вот держу в тайне вот это все. Ну вот так. Все, как-то так. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сфере личной жизни абсолютно бесплатный. Писать мне можно в WhatsApp, в Telegram, в Instagram. За мной прошу лайки, комментарии, подписки. Также я напоминаю, что у меня стартовала новая акция расклад месяца. Теперь на постоянной основе будет действовать скидка 50% на определенный расклад в определенном месяце. То есть сейчас у нас ноябрь, сейчас скидка 50% действует на расклад, прогноз на личную жизнь, на любую другую сферу для всех. То есть либо месяц, вот точки здесь сейчас можно сделать расклад, либо просто на декабрь сделать, просто на январь сделать, на февраль и так далее и тому подобное. Просто должно быть кратно 30 дням, то есть это месяц. Если вы смотрите в другой месяц, да, и у меня этот расклад только на месяц, на ноябрь, все. Если вы открываете в другом месяце, пожалуйста, уточняйте, откройте последнее видео. Я все акции проговариваю в начале и в конце видео. Если не хотите просматривать видео, пожалуйста, телеграм-канал, инстаграм, сообщество в WhatsApp. Я все везде публикую, все в открытом доступе. Прайсы, акции, все в открытом доступе, все какие-то новости, каналы я тоже публикую. Я ничего не прячу, пожалуйста. Хотите просто напишите личное сообщение, я вам все отвечу. А также я напоминаю, что действует акция, продолжает действовать акция «Приведи друга» и «Заговоренная свеча». То есть вы приводите ко мне человека, ему расклад бесплатно, как новичку, и вам расклад бесплатно, потому что вы привели мне человека. Вот так вот, да, 2 расклада бесплатно, грубо говоря. И «Заговоренная свеча». Если вы у меня заказываете расклад, я делаю по желанию, если вы хотите. На притяжение партнера, это не приворот, я сразу говорю. На притяжение партнера в расклад, чтобы он думал о вас. На деньги, на финансы, на работу, на все что угодно, на удачу, да, неважно. Заговариваю свечку сразу же, да. Просто свеча должна быть в тему расклада. Все можете уточнять в личном сообщении, опять же, так, телеграм-канал, сообщество в WhatsApp, Instagram, пожалуйста, переходите, все в открытом доступе. И если есть какие-то свои вопросы, которые вы хотите посмотреть, которые не делают другие тарологи, то, пожалуйста, в комментариях пишите, и я все сделаю. Просто чуть придется подождать, обязательно обращайтесь, я буду рад с вами поработать. Всем спасибо, пока-пока.